Say namaste. Namaste. Okay, namaste. Hi, I'm April Mayhew. Hello, I am Ian. Hello, I'm Ago. Namaste, this is Dipankar. Да у нас вообще сильная группа подбирается и веселая. Пять часов примерно в дороге провели по таких стандартных непальских дорогах. Это значит, что была куча пыли. Мы, кажется, теперь полностью все ее покрыты. И наконец-то приехали в поселок Нум. Отсюда мы уже продолжим наш путь к базовому лагерю Макалу пешком. Вот прибежал местный паренек посмотреть, что тут показывают. Say namaste. Namaste. Просто покажу комнату, в которой мы ночуем в Нуме. 3 кроватки, места фактически нет. Я с 2 девушками. И не говорите потом, что плохие комнаты где-то на треке к Эвересту или еще где-то. Интересный способ у местных борьбы с мошками. Их тут просто миллионы, они летят на свет. Поставляют тарелку с водой, миску. Свет отбивается от лампочки в середине, и они все топятся. Такой вот действенный способ вместо всяких кипучек. Первые 2 дня трека к базовому лагерю Макалу проходят по очень такой зеленой и самобытной местности. Вокруг растет бамбук, деревья, трава, всякие овощи растут. Жарко, местами даже очень. Вечером всегда идет дождь. Прошлой ночью была просто ужасная гроза, я такой давно не видел и не слышал. Кроме этого, хочу отметить, что животные здесь совершенно не боятся людей. Не как на других треках и не как у нас в селах в Украине. Здесь животные сами идут к тебе. Даже какие-то куры, козы, куча маленьких козлят. Ты протягиваешь им руку, они подходят, начинают ее жевать или гладиться об нее. В общем, очень классно. И никто тут не приучен к туристам и не приучен кого-либо бояться.
Один из лидеров в базовом лагере нашей экспедиции сейчас вот идет с нами на треке. And Seven Summit. Seven Summit Tracks, Seven yes. Summit Track. Nice, And thank namaste. you. Okay. Hi, I'm April Mayhew from the United States. I'm climbing up Makalu. up Makalu. Без I like кислорода. Queen. Эприл работает гидом в Америке, и это вторая попытка восхождения на Макалу. What he says. Будет идти без кислорода, у нас вообще сильная группа подбирается и веселая. Hello, I'm Ian. I'm from Taiwan. Hi, hello, I'm Ago. Ага. He also from Taiwan. We are going to Makalu together. Yay! У нас 6 человек сейчас идет на треке. 2 парня с Тайваня, Эприл с Америки. Зашли уже на 4 восьмитысячника без кислорода, тоже идут без кислорода. 大家好，我是 Yes. 元直，我来自台湾，我们要去爬马卡鲁。大家好，我是阿狗。哎，台湾来小事什么？天意啦！ Namaste. Namaste. This is Dipankar from India, and we all together going to an expedition Mount Makalu. Дипанкар уже взошел на 6 восьмитысячников. Всего есть 3 человека в Индии, которые зашли на 6 восьмитысячников. Для них пакистанские закрыты, они не могут туда идти. So, они имеют только 9. Пока 6 из 9. Надеюсь, будет 7. Еще с нами в команде Джазет. Она тоже идет на Макалу без кислорода. Ну как тоже, потому что 4 из 6 идут без кислорода. Сертифицированный гид UMGA, первая в числе первых 5 женщин. Сама из Швейцарии. Тоже ходила уже 4 или 5 восьмитысячников в ее активе. Идет без кислорода, потому что считают это более природным и естественным. Хотя на 2 вершины, на Манаслу и на Лотце, в конце восхождения ей таки пришлось использовать кислород, потому что была непогода, было тяжко, и без кислорода она бы просто не зашла бы. Uno? Друзья, хочу поделиться с вами историей Дипанкара. Она просто невероятная, о том, что такое человечность и что такое доброта даже высоко в горах. Он уже представился на видео, рассказал ее нам тоже на видео на английском, но я перекажу еще своими словами. Итак, в 2017 году он участвовал в экспедиции на Даулагири, и после вершины он успешно поднялся. На спуске он увидел сидящего в изнеможении, полном изнеможении восходителя. Это оказался индиец. У него уже начались галлюцинации, у него не было кислорода, он был один совершенно на склоне. Шерпа Дипанкара тоже чувствовал себя не очень хорошо, и он отправил его вниз. А сам же остался с этим индийцем и начал спуск. 22 часа продолжался спуск, где-то они сбились с пути, потом возвращались и поймали холодную ночевку. Температура была минус 43, по его словам. Это на высоте чуть меньше 8000 метров. В итоге обморозили пальцы. Дипанкару обрезали все фаланги на 8 пальцах, кроме больших. Спасенному индийцу по кисти. Ножи спасена, оба живы, это главное. Дипанкар не останавливается, он продолжает ходить в горы. В 2018 году поднялся на Чаою. Сейчас с нами в экспедиции на Макалу. И для меня это такой пример человечности, людяности, даже где-то высоко в горах. Ну и то, чем это может тоже обернуться. Вот такие окна у нашей лоджии. Здесь про стекла еще люди не знают, наверное.
Прекрасное утро, солнечная погода, тепло, высота 2000 метров. Взял стульчик, вышел на веранду и наслаждаюсь кофе. Кофе такой себе, но виды его скрашивают. Ассортимент местной лоджии: яйца, кока-кола, капуста, пиво. Готовим шерпастью на обед. Такой вот местный супчик, который состоит из всего, что можно найти. Зелень, макарошки, самодельные какие-то клёцики, картошка. Если есть мясо, то еще и мясо. Высота 3200 примерно. Начались первые снега. Но пока еще комфортно идти в одной футболочке. Сегодня 1500 метров набора. С 2 до 3500. Друзья, настолько кайфую, что просто не передать словами. Идешь в своем темпе, не спеша, не останавливайся. Высота под 3,5. Где-то цветут рододендроны. Везде полно снега. Не холодно, не жарко. В общем, очень классно. Заскучал за такими прогулками, конечно. Нам вот прямо туда вот. Просто прелестная тропа. И послушайте, какая тишина вокруг. Друзья, смотрите, сколько снега нашел. Забор, который здесь находится. Вот бамбуковое плетение. И вверх колышков забора. Полностью в снегу с головой. Думаю, 1,5-2 метра. Высота 3500. Вот единственный в этом месте отель. Конгма называется, деревушка. Ну как деревушка? Один лодж несчастный. И можно видеть, сколько тут снега. Мои горячие друзья из Тайваня пришли в этот лодж в шортах и в футболке. Я, конечно, тоже был в футболке, но уже в трекинговых штанах. Тоже в шоке от количества снега, снимают видосики. Нелегкий путь проделал к туалету, а тут вот снега ровно в мой рост насобиралось. А в прошлом году здесь его не было. Поднялся на один из 3 перевалов сегодняшних. Я не знаю, первый, может, я уже прошел и не заметил. Скорее всего, по высоте это 2-й. iPhone показывает 4,210, на карте 4,220. Примерно с высоты 3,550, без остановок, в медленном, таком спокойном темпе. Одышки нету, самочувствие прекрасное. Идем дальше, пока останавливаться и не планирую. Дай бог, чтобы на высоте под 8 было такое же самочувствие. Просто чуду даюсь. Я иду в более-менее нормальных ботинках
с двумя палками, с небольшим рюкзаком. И то мне скользко на этом подъеме. А портеры тащат огромные тюки, без всяких палок. Руки возле головы, обувка скользкая и как-то все-таки поднимаются. Конечно, молодцы ребята, очень молодцы. Что, вышли на перевал. Погодка нормальная. Хочу вам показать состояние Тихауса. Просто посмотрите на уровень снега. Ровно по потолок. Но тем не менее вход расчистили. И в принципе можно даже зайти и укрыться в непогоду. Чтобы не тащить бочку на спине, портеры вон изобретательные. Спускают ее волоком. Интересно, не утянет ли она его где-то там пониже, где будет покруче. Но вроде склон нормальный. Должно все получиться. Оп-оп-оп. Полетела бочка. Полетела, смотрите. Кричит: стой. О, котится. Закатилась. О, сейчас будет боулинг. Котится ровно по тропе. Но сейчас остановится, не? Да, остановилась. Вот вам скоростной спуск грузов на перевале. Тоже решил заменить талую топленую воду из снега на другую талую топленую воду уже природным путем. Думаю, это будет повкуснее. О, так и есть, очень вкусная вода. Прям надо полную бутылку набирать. На высоте такая вода — это редкость. Друзья, радость-то какая! На подходе к нашему лагерю, вон вот тут, за перегибом, сейчас не видно, находится родник. И это знаете, что значит? Значит, что мы будем пить родниковую воду, а не топленную со снега. Это прям очень большой бонус. 3 часа 30 минут в пути, 850 метров набора и где-то 650 спуска, 8 километров снегов, 2 пары мокрых ботинок, и вот мы пришли в Добате. Как видим, здесь в принципе со снегом тоже все в порядке. Вот так устроен местный колодец. 1,5 метра снега выкопано. Там находится, протекает родничок, и кружечкой набирают воду. Очень кайфово. Ползут неспешно людишки на перевал. Такой вот подход. Целый день сегодня топчем снег. Иногда проваливаемся по пояс. Слава богу, что не часто. В основном, конечно, по колено или вообще не проваливаемся. Но в принципе не холодно, тепло. Это радует. Смотрите, какое озерцо чистой талой воды в чаще среди огромных полей снега. Прямо оазис какой-то среди пустыни. Снежной пустыни.
Местные портеры на перекус едят сушеные хлопья риса, просто запивая их водой. Типичная кухня в лоджиях, в которых мы останавливаемся. С костром намного теплее и приятнее. Друзья, покажу вам комнаты, и это действительно лучшее, где мы останавливались пока за это время. Можно выбрать себе сингл. Здесь есть кровать, немножко места аккурат для баула и просто замечательный вид из окна. Вот. Оп. И где-то, в принципе, можно даже увидеть солнышко. Друзья, спасибо, что посмотрели первую часть видео об экспедиции на Макалу. Во второй части мы наконец-то поедим вкусной экспедиционной еды, пройдем длинную изматывающую морену и доберемся до передового базового лагеря на высоте 5800 метров. Съемки видео в экспедиционных условиях требуют очень больших каких-то моральных, физических усилий. И поэтому ваши лайки, комменты и подписки будут давать мне энергию, мотивацию, желание дальше продолжать снимать и делать выпуски со следующих вершин. Не забывайте их оставлять, подписывайтесь на канал, рекомендуйте. И если в горы, то с кулуара.